Все, головка блестит, как новая опять. Также стирающая головка. Все. Будем собирать. Все. Коромысло стоит. Просто вот тут такой вот петля такая. И все. Протираем. Автопара в первую очередь на место вот эту канитель. Угу. В принципе, тут все защелкнуто, да? Здесь также самое все защелкнуто. Ну все. Эй. Давай, не надо вот это вот. Запарился я уже сегодня. Его драить. Это затяну в последнюю очередь. Сколько у нас там? 5 минут еще.
Так. Нифига себе тут зазор у этих вот упор. Так, ну все. Следующее. Сразу вытерем, да? Много сюда тоже не надо. Вот так вот. Уже опять 9 минут. Вот так вот. Хватит. Помните, да? Белый был с этой стороны.
Все. 10 минут закончилось. Следующее видео.